Вот, ребят, показываю. Третья подушка, передняя Mitsubishi Outlander GG2W. Задний редуктор, передняя, получается, подушка. Это которая сам виновник. Он постоянно на вот этих Outlander'ах буквально немного отъезжают, и появляется сзади стук, когда подключается D, передняя скорость, либо R назад. При переключении скоростей слышны прям такие удары по всему кузову сзади. Вот эта вот подушка и есть виновник всему этому. Сейчас покажу, что с ней происходит. Вот. Откручиваем раз, два, три болта. Ничего сложного. Опять же втыкаем под редуктор и балкой. Вот балка и редуктор. Втыкаем вот такую вот штучку, ключик. Откручиваем болты. Снимаем шток. Там же такой балансир висит металлический. И все, вынимаем подушку. Подушку вынимаем и видим следующее. Сейчас вылезу, покажу вам. Видим следующее, смотрим. Вот. Подушка сильно разбитая. Вырвала внутреннюю часть. Раздатка очень сильно гуляла. И от этого удары. Удары именно вот. Металл об металл. И звук такой, будто приходит хана либо приводам, либо редуктору. Вот. А это вот подушка. Всего лишь такая подушка. Вот. Ее можно перепрессовать. Тут сайлентблок идет. Подбираем сайлентблок либо по каталогу, либо по образцу снимаете, едете в магазин, вам такой ищет. Вот. Можно какой-нибудь помощнее, полууретановый, либо полностью залитый весь. Ну, желательно черный, штатный, японский. Полууретан рекомендую, сильно жесткий будет, смягчать не будет. Вот. Ну, уже подушки новые куплены. Вот она, утиль. Вот она уже новая подушечка. Новая подушечка визуально целая. Руками гнется. Но она целая, не порвана, ничего, держать будет. Но опять же, это на года 3. И потом опять будет появляться удары при переключении скоростей. Вот также обратно устанавливаем. Ездим и радуемся. Думаю, чем-нибудь помог. У кого такие есть аутлендеры. Подписывайтесь, пишите. Может, что еще покажу, расскажу. В принципе, ничего сложного. А заехал на СТО, говорю, мужики сколько будут поменять? Они мне там насчитали от 15 тысяч. Я это сделал за полчаса, заменил 3 подушки. Вот. И показал, вот видео показывал вам, как можно поменять быстро, недорого и самому.